22 червня місто жовті води. Оперативна нарада у міського голови. Міліція повідомила, що оперативна ситуація в місті без змін. Правда, у приміщенні торгівельного центру номер 9 закрили нелегальний ігровий центр та вилучили ігрові автомати. Процвітає шахрайство. Трімашенства було представлення. Представляються люди з соцроботниками, як міняються деньги, вложаться в другій. В конверт, то есть уложится в конверт, пока жертва преступления отворачивается, конверт меняется и предлагается в течение двух суток не открывать данный конверт. Потом люди открывают конверт и денег там нет, там находится кукла. Уважаемые жители города Желтых Вод, у нас не меняются денежные денежные средства. Будьте внимательны, хто приходить до вас, тільки за деньги начинает разговор, Звоните лучше міліцію 102 родственникам кому нибудь Но в основному, это, опять же люди пожилого возраста. В місті жовті води за тиждень народилась рекордна кількість дітей. А у медиків не вистачає бюджетних фінансів на зарплату. родов за неделю. Это у нас была такая вот самая плодовитая неделя, у нас такого еще не было, чтобы у нас, у нас два дня было по пять родов. десять дней, 10 родов только за 2 дня. И за неделю у нас родилось 16 детей. Э, двоих, к сожалению, пришлось транспортировать в перинатальный центр, э, вот, э, но самих мам. Рода не тяжелая настолько. Проведено в стационарах 30 операций. 10 в хирургическом, 9 в травматологическом и 2 сложные операции в гинекологическом отделении. Неотложной помощью обслужено 224 вызова. Очень большой процесс у нас, процент у нас онкобольных. У нас обезболивается каждый день идет порядка 18 обезболиваний. То есть онкозаболеваемость у нас держится высоце. Проблема остается в том, что аванс выдали, зарплату сейчас считаем, но... Если мы 10-20% сможем выдать зарплаты, пока результат такой. Ну, есть, разговаривала с Олегом Юрьевичем, он говорил, что в среду должны зарегистрировать в Кабмине, но пока эти деньги дойдут до нас, понятно, что это будет минимум месяц. Директор КП ЖРЕО доповів, що від мешканців надійшло за тиждень біля 200 заявок, які поступово жеки намагаються виконувати. За червень жрео утворились борги по зарплаті у сумі 700 тисяч гривень. Бюджет винен цьому підприємству 1 мільйон гривень за благоустрій у 2015 році. З державного бюджету жрео не отримало компенсацію субсидій. До директора надійшло декілька питань. Перше про відновлення світофора по вулиці Гагаріна. Ось відповідь. За оплату виконаних робіт по встановленню плат світофора то треба було 2 тисячі гривень. Несмотря на це, ми їх проплатили. Зараз перейшли нам назад сюди. Вопрос компенсации. Это, скорее всего, придется решать в судебном порядке с электросетями, по вине которых данные блоки вышли со строя. Если они добровольны, нам не погасят эту сумму. На перекростке на Петровского, слава Богу, начали устанавливать, устанавливать металлоконструкции, где у нас будет многофункциональный светофор на две стороны. Значить, на дві вулиці Петровської та саме то з э, Києва роботники приїхали, почали роботи, діти ми роботами, руководіти ЖКХ і спокома. Телекомпанія Жовта річка поцікавилась, чому на вулиці 50 років комсомолу, де найінтенсивніший рух транспорту, вирізані великі ями, і ремонт не починається. До нашого питання приєднались телеглядачі. пожелания автомобилистов города Желтые Воды. Люди, которые режут асфальт, я вас прошу, пожалуйста, не делайте это. Ну, ну, ну пожалуйста, потому что вы м, причиняете такие неудобства автомобилистам, создаете столько им проблем. Вы хотите показать, что вы освоили денег, то вы освоите их завтра, послезавтра, когда будет асфальтобетон, а который будете укладывать. Но оставлять дороги в таком состоянии порезанном, ну, ну, ну что вы делаете? Ну, это же, я кто-то попадет в яму, повредит машину, у вас будет иск опять. Пожалуйста, не делайте. А вот и ответ директора ЖРЕО и міського головы. Мы готовим, ну это ежегодно делается так, единственная погода немножко помешала, вы же знаете, что дожди, дожди пошли. Идет подготовка, сначала вырезают, для того, чтобы как можно быстрее выработать асфальт, который привозится с Петровой, чтобы его температура не сильно упала, и он держался ну, тот период, который для него положен. Если мы будем одновременно пришлем машину с асфальтом и начнем только работы по подготовке, вырезать будем, то у нас займет это очень много времени, и последний асфальт будет не то, что теплый, он уже будет холодный. То есть мы будем просто переводить асфальт. Поэтому я приношу извинения за временные трудности. Но это делается для того, чтобы была качественно выполнена работа по ремонту. По 50 лет комсомола это мы проводим работы в соответствии с графиком, который нам утвержда... утвердили. Сейчас я вам не скажу, на когда там запланированы работы именно по 50 лет комсомола. Просто не скажу. Обманывать не хочу. Я думаю, в течение 10 дней пожилой справится с поставленной задачей. Единственное, что могу сказать, сейчас в конце месяца на этой неделе Область э, примет решение переспределять деньги и для желтых вод там два э, с лишним по 3, по 3 миллиона обещают э, дать денег э, для ремонта дорог. То есть если эти деньги мы получим, то в принципе практически э, мы закроем все ямы по, по улицам города. Будем надеяться, что область нам выделит эти деньги. Телекомпанія Степ отримує багато скарг про те, що робити з бродячими собаками. Їх кількість збільшується, і покусаних людей також. Свою думку про те, як захистити людей від собак, висловив мер і просив жовтоводців надавати свої пропозиції. Ви ж атлічно знаєте, що по закону ми не маємо права їх убивати. Хоча вже на сьогоднішній день виходить вже загроза людині. То есть мы берем собак, даже если взять, скажем так, в мире, ну, есть, отслеживают популяцию волков, популяцию лисиц, да, когда, сказать, их мало, их не трогают, чуть ли не заносят красную книгу, но когда их много, начинает, значит, равнять популяцию. Ну, на сегодняшний день то, что мы можем, то мы делаем. Значит, ну, как решит громада, как решит сообщество, Подавайте ваші предполагання, будемо как-то виходити з Потому ситуації. Тому що якщо ми зараз что щось не сделаем, то я думаю в зиму туди позже, на осінь в зиму, то по улицам вообще ходить не будет. Давайте ваше предложение, давайте советоваться, давайте как то виходити за данной ситуації. Телеглядачі телеканалу Жовте річка цікавились, чи був якийсь викид кислоти з СКЦ у неділю. Ну, така інформація. Вчора, приблизно в 21 годині 40 хвилин, нам на електронну пошту прийшло відео, як з ЗС валить дуже густий, такий грязно-такий грязно-жовтий тинць. І люди потім подзвонили, сказали, що з характерним запахом. і Цього бути не повинно. Будь ласка, або зараз представник Вовка може щось пояснити, або ми будемо добивати, що була Ну, смотрите, значит, насколько у меня есть информация. То есть у нас Ра Восточный горный ободительный комбинат, это с прошлого года еще когда-то ситуация была по сервно-кислотному заводу, значит, я их просил чтобы они при пуске завода и остановке завода значит, направляли телефонограмму в исполнительный комитет о том, чтобы мы знали, что завод или запускается, или же останавливается. Ну, в принципе, в свое время я участвовал в строительстве серно завода СК-42, и, в принципе, там по технологии при пуске завода и остановке завода, пока не разогреется контактный аппараты и так далее и тому подобное, то есть возможен выброс в атмосферу, допустим, так называемой серной кислоты. Звонки были, значит, связывались с восточным городом, комбинатом. у них есть лаборатория, она отработала, то есть то, что дала лаборатория и то, что дал мне возвок, там было все в порядке допустимых норм. То есть, может, облако и было, но порядка допустимых мор. Не, ну, картинка может быть и очень красивая, скажем так, да, что дым идет, это самое, но ну, я говорю, что э, даже в те 80-е годы, когда сдали завод, то же самое было. То есть, запускался завод, это сдали его, по по-моему, если мне память не изменяет, в 83-м, кажется, не, не, в 86-м СК-46, в 83-м, 84-м в декабре месяце, там, к концу года, то то же самое, при запах и постановках был, был шлейф. Хорошо, если этот шлейф не идет на город, то есть если по розе ветров он идет в другую сторону, то вопросов нету никаких, а если на город, то, конечно, мы это немножко ощущаем. Но лаборатория отработала, все в пределах нормы. Перше за багато років роботи міської влади міський голова Василь Тарасенко виніс догани трьом керівникам за непрацюючі ліфти в місті. Ну, ви знаєте, яка у нас лежила ситуація в нашому ліфтовому господарстві, Що більше точніше, около двох місяців на сьогоднішній день у нас не працює порядка 37 ліфтів. Значить, і на сьогоднішній день я виніс виговор. с первым заместителем Анатолию Николаевичу, начальнику ЖХК Камоликова Александровна и директору КПЖР Кудявцеву Олегу Федоровичу выговор за данную ситуацию. И прошу данных руководителей в течение двух недель запустить лифты в городе. И на останок. Звіт міського голови за рік своєї роботи відбудеться 26 червня у п'ятницю в залі виконкому. Початок о 16-й годині. Запрошуються усі бажаючі.